Приветствую вас, бандитосы! Пришла посылка с аукциона Виолити. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Посылка пришла с места Харьков. 45 гривен доставка. Как говорится, будет сейчас распаковка. Кстати, что не ставите лайки, Заради ваших лайків я знімаю такі класні відео. А буду ще лучшими, якщо ви будете ставити, дивитися відео, коментувати. Дивіться, яка класна упаковка. Це якісь як фольга. Ну, щоб не просвічувалось даже, роняли. Тут на Віоліті шарять робити упаковки, я вам скажу. Вот такая упаковочка с фольги. Нияки этот не просвитить. Только надписей дуже богато. Куда глянь, везде надпись. Опа, видите, я разрезал вот так. Вот такую кордоночку и тут уже вот такие вот знаки. ду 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 ду, -ду. Прикольно, да? Вот так запечатано. Все классно, мне дуже нравится, если честно. А ну что тут ну, вот такое вот. Аккуратно возьмем. И тут хоп, монеточка. Прикиньте, и так в каждом. Я... как оно все классно упаковано. Ты ж... поставьте ему классный вот палец вверх. Напишите комментарий. Человек старался. Дивите, как упаковывают на аукционе Виолити. Цель аукцион можно найти. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Видите, Класс! Сайт для шпионов, я вам скажу. Я же скажу, вот не бандиты. Если будете куплять на аукционе Виолити, вы там такого научитесь, что не яка школа ФСБ вас такого не научит, как аукцион Виолити. и разные службы. Сказали раньше, что службы работающие. Кто хочет рубить, должен был зарегистрирован на Виоле, будь шпионом. Мыслить вперед и не шагу назад. Напишите, кто зарегистрирован на виворте, что ему самое больше більше понравилось на виворте. Какие-нибудь комментарии пишите, общайтесь, что, вы, пацаны, не очкуйте. Как говорится, Як говорится в нашей стране. Если не зловили, значит, не преступник. Кстати, на аукционе купляют не только все, нумизматы, все на Виолети сидят. Даже в криминальных элементы уже виолете там вся надежда иногда на виолете. Так что, ребятки, набирайте, продавайте, набирайте там некие сети, как кажут, баллы. Чтобы у вас уважуха была, не жди, уже регистрируйтесь. Ссылка будет под видео, а также закреплена в комментариях. Если у вас больше баллов, там, нема минуса, значит, вам больше уважения. Вам может отправить даже после оплаты. Конечно, если вы дойдете до того уровня. Вот эти нервы тоже. Такие шалопаев просто не ставят. Там видуки, прости, научись вот так себе, блин, если честно, паковать. Это только с великим рейтингом вот так пакуют, вот это вожуха у них и до людей, и до всех. Вот, вот такие монеты до реформы купляю на аукционе виолетки, я говорю дорого. Так что, ребятки, у кого есть монетки до реформы, бачите, какие тут герпище старый. Жду вас на аукционе Виолити, там я вас найду. Если честно, ссылка под видео, шукайте, пацаны. И кто найдет, той будет красавчик.